Маленькая Сиси и ее большой друг Чуи больше, чем просто друзья. Они — семья друг друга. Вернее, все, что у них осталось от их большой, счастливой семьи. Раньше у них был дом. Но все резко изменилось с рождением младенца. У малыша началась аллергия, и у родителей не оставалось другого выбора, кроме как сдать своих верных четвероногих друзей в приют для бродячих животных. И сегодня Сиси и Чуи мечтают только об одном — любящем человеке, который сможет забрать их к себе домой. Они очень тоскуют и не могут перестать обниматься. Каждый раз, когда мы проходим мимо их вольера, Сиси либо сидит на Чуи, либо укрывает его, словно плед, либо просто прижимается к нему, сказала Джессика Эргинсон, представитель Лиги спасения животных штата Айова. Несмотря на очевидную разницу в габаритах, что позволяет Сиси воспринимать Чуи как подушку, их связь и дружба неоспоримы. На прогулке они всегда идут бок о бок, а в машине они сидят напротив друг друга. Эти милашки прекрасно ладят с другими собаками и кошками. Они невероятно нежны и послушны. Маленькая Сиси и Чуи больше, чем просто друзья. Они — это все, что у них осталось от их большой и счастливой семьи. Раньше у них был дом, но все изменилось с появлением аллергического младенца. Несмотря на очевидную разницу в размерах, их связь и дружба неоспоримы. Когда они идут на прогулку, они идут бок о бок, и они даже сидят друг напротив друга в машине. Их самая большая мечта — любящий человек, который примет их в свой дом.